Американцы не скрывают, что они делали ставку на курдов. Они бы хотели, чтобы курды как бы не просто заявили о создании независимого государства на территории Северного Ирака, но и пошли бы на Багдад, захватили бы Багдад, чтобы там поменять режим, а уж потом бы вернулись снова на север Ирака и имели бы право на существование как независимое курдское государство. Здесь проблема в Турции. Турция важный союзник США на Ближнем Востоке и для Израиля, и как член НАТО, миллионная армия. Турки боятся, что если на севере Ирака будет создано независимое государство Курдистан, то турецкие курды последуют их примеру, и турки потеряют Восточную Анатолию. Хотя, в принципе, экономически им было бы это выгодно, ибо они потратили уже столько денег на борьбу с курдами, что если курды смирятся с турками и останутся в рамках единого турецкого государства, Турция уже никогда не получит прибыли с этой территории, чтобы компенсировать уже понесенные убытки. Есть просто моральный фактор. Мы турки, не допустим, чтобы было создано независимое курдское государство. Такая же позиция у Ирана, у Сирии и у Ирака. Все 4 страны боятся, что предоставление независимости курдам приведет к резкому понижению влияния этих стран в данном регионе. Плюс экономическая причина – это огромные запасы нефти. Вот вся иракская нефть – практически курдская нефть. Она добывается вот в Курдистане, город Мосул, центр иракского Курдистана. И Диярбакыр – это центр турецкого Курдистана. Там большое количество меди, огромные запасы мирового значения меди. Поэтому по ресурсам это очень богатый регион. Поэтому каждая страна пытается его сохранить в собственных границах с тем, чтобы эти ресурсы использовать для себя. Мне близки всегда те, кого я знаю лично. В данном случае Оджалан, лидер турецких курдов, мне он близок, потому что я его знаю, он приезжал в Москву. Мы долго разговаривали, долго беседовали. Он очень хорошо относится к нашей стране. И он говорит по-турецки. Курдского языка не знаю, а поскольку он турецкий курд, он знает турецкий язык. И поскольку я изучал Турцию, тюрколог, мне ближе, конечно, турецкие курды. На втором месте иракские курды, поскольку мне много раз приходилось бывать в Ираке и часто сталкиваться с курдской проблемой. И Ирак лучше всего решил эту проблему, дал максимум прав курдам, у них своя конституция, свой университет, своя автономия. Единственное, они входят в состав Ирака. И наиболее сильное, конечно, это вот турецкое направление у курдов, наиболее боевое. Курдская рабочая партия, она имеет боевые отряды и уже много лет с оружием в руках борется за независимость. А иракские курды, иранские, и тем более сирийские, они в основном борьбу ведут такую как бы моральную, на психологическом фронте. А вот у турецких курдов организация лучше, и лидер более мощный, Оджалан. И они добивались успехов. И они могли нам помочь. И мы в них вложили очень много средств. А чем они могли нам помочь? Оджалан, например, говорил, что если Москва хотя бы предоставит ему тылы, не сдаст его туркам, то он гарантирует, что никогда нефтепровод Баку-Джейхан не пройдет по территории Турции. А это для нас огромные деньги. Это миллиарды долларов. И вот здесь правительство Примакова, к сожалению, приняло меры о выдворении Оджалана из страны. И потом он впоследствии был захвачен турецкими спецслужбами, предан суду и отбывает наказание в турецкой тюрьме. А ставка Советского Союза на курдов была абсолютно правильной, потому что Турция всегда была нашим противником на Ближнем Востоке, на Кавказе. Мы воевали с турками 30 раз, всегда побеждали, поэтому у турок такая скрытая антироссийская направленность. А курды наоборот. Мы с ними никогда не были напрямую соседями, мы всегда им помогали, поддерживали. Если бы мы им по-настоящему помогли бы, то уже был бы независимый Курдистан, был бы нашим очень добрым союзником, мы бы через Курдистан влияли бы на Турцию, на Иран, на Ирак и на Сирию. Поэтому то, что начали при советском режиме, было абсолютно правильно. А при новом все это бросили, все это пропало. Единственное, в 1997 году, 4 года назад, он, Оджалан, приезжал сюда, была его последняя попытка героическая сохранить, так сказать, свой пост, свое влияние, но Москва сдала его, поэтому как бы он перестал быть действующим руководителем, но
Там все равно есть другие руководители турецких курдов. И иракские курды активны очень. Поэтому в перспективе, конечно, все равно будет создано независимое государство Курдистан. 40 миллионов человек, это огромная территория, огромные ресурсы. Вопрос времени. Может быть, даже в этом году это произойдет. Потому что американцы очень не хотят посылать живую силу, брать Багдад. Потому что это будут большие потери. А у курдов есть озлобленность и на турок за постоянные репрессии, и на Багдад, поскольку тоже там были силовые варианты много лет. Поэтому и курды имеют, конечно, боевой опыт. Они уже много лет ведут партизанскую борьбу. И ставка американского командования была в первую очередь на них. Предполагали, что именно курдские повстанцы атакуют Багдад, и все вопросы будут решены за счет курдских солдат. Поэтому я не исключаю, что все-таки в наземной операции примут участие курды. А благодарность за это Америка им поможет в создании независимого государства. А Турции придется потерпеть и как-то договориться с американцами, чтобы не препятствовать созданию независимого государства Курдистан. Американцам выгоден Курдистан, они подойдут ближе к Турции, к Сирии и к Ирану, и будут контролировать, особенно Иран. Если они сменят режим в Багдаде, то они установят военную базу на севере Ирака против Ирана. То есть американцам выгодно разыграть сегодня курдскую карту. И в чем-то и нам выгодно. Поскольку курды помнят нашу помощь им, и у них много нефти, и они резко ослабят Турцию, и в какой-то степени повлияют на ситуацию в Иране и в Ираке. То есть России и Америке выгодно разыгрывать курдскую карту. Кто называет курдов террористами, кто-то просто борцами за национальную свободу. Для вас курды террористы? Их нельзя называть террористами, потому что они не совершают террор на чужой территории. Они дома защищают свои очаги. Их бомбят каждый день, против них применяли химическое оружие, их расстреливают, убивают их скот. Курдских депутатов в Турции сажали в тюрьму, несмотря на неприкосновенность. То есть они защищаются. Террористы, это когда он в чужой стране взрывает бомбу, кого-то убивает. А когда у себя дома они сами себя защищают, это можно назвать, как раньше был такой термин, национально-освободительная борьба. У нас курдские общины по всей Европе есть и у нас. Сказали, что вот ситуация, когда Öcalan проживал на севере Сирии, а турки пригрозили бомбить север Сирии, если Сирия не освободится от Öcalan'а. Да, Öcalan переезжает в Грецию, там обращается в наше посольство с просьбой приехать в Россию. И его земляки здесь, курды, попросили меня помочь. В данном случае мы помогли, чтобы русское посольство в Афинах выдало паспорт, визу для Öcalan'а. Когда он приехал, я несколько раз с ним встречался. Мне было интересно поговорить с ним. Если мы помогли устроиться, несколько дней он пожил, может быть, 2 недели, 3 месяца от силы. В Москве или в Подмосковье? Вроде бы несколько дней в Москве, потом под Москвой. На одной даче, потом на другой даче. И в конечном итоге спецслужбы России потребовали, значит, его выехать из страны. Он не скрывался, он как бы нормально приехал, прошел через Шереметьево-2, паспорт, виза есть, проблем нету. Никакого злого умысла не было, он просто обычный турист. Любой человек может приехать в любую страну, и в этом смысле он не был опасным для России. Но он мог бы очень помочь, если бы Примаков, тогдашний председатель правительства, не занял бы проамериканскую линию в отношении Öcalan'а. А американцам было выгодно, его выдали, с тем, чтобы на том этапе еще не было проблемы с Багдадом, им было выгодно более-менее спокойная обстановка на востоке Турции, чтобы Турция тоже оставалась бы лояльным союзником США и Израиля. Поэтому здесь как бы получилось, что мы помогли Израилю, Турции, Америке, а сами для себя проиграли. Я несколько лет назад выпустил книгу, которая так называется «Курдистан», серия «Исламская дуга». И вот здесь как раз был митинг в Москве в поддержку Öcalan'а, когда турецкий суд пытался его приговорить к смертной казни. Поэтому мы стараемся, чтобы наши граждане лучше знали, что такое Курдистан. И народ, конечно, давно уже достоин того, чтобы иметь свое государство. Но великие державы и местные, региональные, они тормозили этот процесс. И как бы за счет курдского народа поддерживались хорошие отношения между Россией, США, Турцией, Ираном, Ираком и Сирией. Но в принципе это как бы некрасиво, потому что это постоянно идет давление на курдов. Постоянные репрессии, убийства, кровь.
И этот народ не заслужил того, что над ним так издевались. Много лет.